Капитан податковой инспекции Марина! Старшина Ілона! І так, хлопці, після концерту можете підходити, ну, все через шефа, ви розумієте. До мене підійдете, розберемося там. Якщо є у вас там та пластикова карточка нормальна, там зберкніжка хороша, то есть можете підходити спокійно. Яхта де-небудь там в Ніцці, розумієте. Ну, капітани, ви ж бачили, які дівчата в мене. Зараз я хотів би з великим задоволенням. Юрчик, дай трошки більше мікрофончиків, моніторчиків. То було забагато. Можеш зараз трошки додати. О, отлично. Я хотів би для вас виконати пісню, яка з'явилась в мене буквально 2-3 тижні назад. Я щасливий, що така пісня є в моєму репертуарі, тому що всі, хто прийшли, а прийшли сюди тисячі сьогодні шахтарів своїми сім'ями, я хочу вам, щоб ви жили довго-довго, принаймні, щоб кукушка для вас співала, як мінімум до 100 років. Щоб кукувала і накукувала вам щастя, здоров'я і добробут. Прем'єра пісні «Кукушка». Как в сладком сне за речкой на лесной опушке мне в тишине считаешь годы ты, кукушка. Считай года, что я прожить на свете должен. Считай до ста и не смолкай как можно дольше. Сколько бы, кукушка, ты не куковала, все равно мне будет мало, мало, мало. Сколько бы, кукушка, ты не куковала, мало, мало будет мне. Сколько бы, кукушка, ты не куковала, все равно мне будет. Давным-давно родился я и с наслаждением пил, как вино, я в жизни каждое мгновение пил, как вино, хмельной волшебный миг я каждый, но все равно не утолил я жизни жажду. Сколько бы, кукушка, ты не куковала, все равно мне будет мало, мало, мало. Сколько бы, кукушка, ты не куковала, мало, мало будет мне. Сколько бы, кукушка, ты не куковала, все равно мне будет. Как в сладком сне за речкой на лесной опушке мне в тишине считаешь годы ты, кукушка. Сколько бы, кукушка, ты не куковала, все равно мне будет мало, мало, мало. Сколько бы, кукушка, ты не куковала, мало, мало будет мне. Сколько бы, кукушка, ты не куковала, все равно мне будет мало, мало, мало. Сколько бы, кукушка, ты не куковала, мало, мало будет мне.
здоровья и в любви. Премьера песни «Кукушка». Понравилось? Прекрасно. Тоже мой здоровье. Ну что ж, ты, тільки ты. Я бачу стільки дівчат, що в мене очі вже не косые глаза у меня, нет? Ну косят, уже трошечки косят, честно говоря. Тому що краса! А тим паче вот тут біля бар'єрчику в першій половині, вот тут перед глазами, девочки, для вас і про вас. Ти, тільки ти. Опа! Ну що ж, пританцьовуємо? Потрібна, як вогонь, яким щодня я душу зігріваю. Я ціную кожну мить, проведену разом. Тебе, як ніхто, я кохаю. Ти мені потрібна, як зоря, що світлом рятівним в пітьмі палає, сили надає. Стільки багато, заміж будемо виходити, да, дівчонки? Ой, запросіть зіброва на весілля, на свадьбу. Страшенно приїду, от показали вже троє дівчат, вже до вас їду. По емейлу зв'яжемося, подарунки, саме головне поспіваємо. А в мене є пісня «Українське весілля», ми написали з Юрієм Рибчинським після того, як побували на Західній Україні в Тернополі на весіллі українському, справжньому. Ну там 300 чоловік гуляє, а вас скільки гуляє? 300, 400, 500, да? Нормально. От гуляло 300 чоловік, ми поспівали з Юрієм Рибчинським. Батько підходить, каже: хлопці, я вас дуже прошу, ще завтра 200 чоловік лишається, може ви ще на завтра залишитесь, в неділю поспіваєте ще. Ми кажемо: ну ладно, що там, платять, залишимося, ще в неділю поспіваємо на весіллі. В дві години вони зібрались, їх 200, а нас двоє. І кожен з них хоче по 50 грам зібровим із Рибчинським випити. Знаєте, вже зняли піджачки в сорочечках, маєчках і пішло. Через дві години ми почали відповзати.
від столів відповзати. Ну, десь нас все одно доганяли в окопах, наливали, травили нас коньяком, горілкою, віскі, самогонкою, все, чим, що горіло. І батько підходить десь нас в окопі, вже знайшов і каже: хлопці, ще мене залишається на понеділок 100 чоловік, на вівторок 50, просьба остатися. В нас ще в понеділок кури, ну, в них такі закони в Україні, на Західній. І ми сказали: нам хочеться жити, батя, нам хочеться просто жити. І втікли. Ну, не в этом діло. Словом, після цього ми написали пісню, яка називається «Українське весілля». Дай Боже, щоб у вас були гроші, здоров'я, гуляти місяць на весіллі. Дай Боже, для вас українське весілля! Для дівчат і хлопчиків, які обов'язково вдало і класно справять весілля. Оу! Є! Гуляємо, гуляємо! Ой, невестушки! Я багато бачу гарних наречених і дівчат вродливих, лагідних і чемних, юнаків завзятих, мудрих, роботящих, але наші молодята най-най-най-найкращі. Я бував на різних, Аліна, на різних, на гучних весіллях. В Грузії, в Молдові, в Польщі і в Росії. Пив вино і віскі, та не бачив краще, ніж весілля українське, ніж весілля наше. Весілля українське най-най-най-найкраще. Помагайте мені. А наречена наша зірка, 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 ми разом скажемо їм гірко, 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 хай наречений буде вірним свої кохані все життя. Нехай ми то вічні ночі, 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 палають сонячно, свої очі, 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 хай збережуть вони назавжди свої шалені почуття. Ей, красний луч, гуляємо, весілля! Старости, в рушниках, наливайте, наливайте! Гірко, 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 гірко! А наречена зірка, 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 ми разом скажемо їм гірко, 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 хай наречений буде вірним свої кохані все життя, хай збережуть вони назавжди свої шалені почуття. Мир до любові, молодожони! Як перші ряди танцюють, як там бачу, аж не поламали там крісла, ні? А то директор стадіону потім скаже: зібро, плати гроші, крісла поламали, так танцювали. Нормально!
Я вам скажу, що крісло – це півбіди. Ми виступали в Рівному біля облдержадміністрації на День Незалежності, де років 5 назад. Я пам'ятаю, дощ такий, ну, сцена накрита, болото. Ми співаємо, а третій, четвертий клас, такі хлопчики і дівчатка невеличкі, їх там чоловік 20-30, поряд з обладміністрацією, з Білим домом, взяли і всі квіти, які були, повиривали з землею, з корінням, і мені на сцену винесли. І я, як у мавзолеї Леніна, виступав. Весь квіток у бур'яні, в болоті, ну, приємно. Потім це все здав, тому що прибіг завхоз і каже, що ж мені робити? Вони ж вже нові не виростуть, а завтра люди прийдуть. Ну нічого, ми поем сейчас, женщина любимая, все поем о любви. Можем? Можем. Де б ми не були, куди б нас не закидала доля на гастролі? Де є українці, де є з України люди? Вони просять Хрещатик заспівати, ну і, звісно ж, женщина любимая о любви. Каждой семье я желаю, как себе, любви. Взаимной, горячей, большой. Потому что только от любви рождаются дети. Подвиги мы делаем во имя любви. Я единственное искал в этом мире большом и сложном. Я так долго тайком мечтал, оказалось бы, невозможно, но судьба подарила шанс. Долгожданный счастливый случай посвятить любви романс. То единственное, самое лучшее, женщина любимая, самая желанная, самая красивая и чуть-чуть печальная. Женщина любимая, как вода венчальная, самая ранимая и немного странная. Во всем мире влюбленные делают так, берут за руки друг друга, включает фонарики, мобильные телефоны включает. Я любимой своей подарю ожерелье, если не забуду. Я единственной говорю, что любить даже грешной буду. И весь во власти волшебный глаз и улыбки неповторимой. И я признаюсь в любви и раз, лишь единственной и любимой. Женщина любимая, самая желанная, самая красивая и чуть-чуть печальная. Женщина любимая, вода венчальная, самая ранимая и немного странная. У нас фонарики, огоньки, зажигалки, мониторы телефонов, как звезды на небе. Это влюбленные! У них горят сердца, у них горят глаза, души. Красный луч, поем вместе, все-все! Женщина любимая, самая желанная, еще, самая красивая и чуть-чуть печальная, еще все. Женщина любимая, как вода венчальная, самая ранимая много странная. Самая ранимая, самая красивая, любимая. И как все женщины, почему-то немножко странная. Спасибо вам огромное. Дякую вам щиро. Дякую за любов, за відношення, за ставлення. І бажаю вам безумовної, взаємної любові, великої
100 дорог пройду, на тебя найду. Песня так называется. Пройдите 100, 200 дорог. Сердце своей любимой. Свою вторую половинку. Найдите. Я каждому искренне это желаю. Найди в жизни свою половинку. Пусть я твоего не знаю имени, но уже люблю, ты прости меня. Виноваты ангелы небесные в том, что ты моей стала песнею. Без тебя мне не жить. 100 дорог пройду, но тебя найду. У судьбы чужой счастье украду, а ты ведь такой, душу мне спасешь. У судьбы другой украду и все. Не обручены и не повенчаны, просто встретились этим вечером. 2 минуты взглядов и молчания, и любовь, как пуля случайная. Без тебя мне не жить. 100 дорог пройду, но тебя найду. У судьбы чужой счастье украду, а ты ведь такой, душу мне спасешь. У судьбы другой украду и все. 100 дорог пройду, но тебя найду. У судьбы чужой счастье украду, а ты ведь такой, душу мне спасешь. У судьбы другой. Тебя мне не жить. 100 дорог пройду, но тебя найду. У судьбы чужой счастье украду, а ты ведь такой, душу мне спасешь. У судьбы другой украду и все. 100 дорог пройду, но тебя найду. Судьбы чужой счастье украду, а ты ведь такой, душу мне спасешь. У судьбы другой украду и все. Любви вам, удачи вам, здоровья вам, счастья! 100 дорог пройду, но тебя найду. У судьбы чужой счастье украду. Красный луч, еще раз, еще раз. Я вдячний долі, що в такий величний, високий, щасливий день я попав до вас в гості з концертною програмою. Я зичу вам світлих днів, радісних днів. Здоров'я кожній сім'ї, перемог там під землею і перемог на всіх фронтах. І хочу для вас заспівати нову пісню, яку написали з Юрієм Рибчинським буквально декілька днів тому назад. Без пісні ми, український народ, ніщо. Я без пісні не я, ти без пісні не ти. Співай, Україна моя! Добрий день вам, люди, ми всі такі різні, ми різні, та в будь-який час. Дзвінка запальна, життєрадісна пісня завжди всіх об'єднує нас. Нам жить українцям без пісні не можна, огонь, що в душах не згас.
співаймо всі разом, ми не переможні, допоки є пісня у нас. Я без пісні не я, ти без пісні не ти, а з нею одна пісня, а з нею усі ми брати. Сестри і брати, співай, Україно моя, ти без пісні не ти, я без пісні не я, ти без пісні не ти, я без пісні не я. Добрий день вам, люди, давайте співати дзвінки українські пісні. Хай спів наш могутній, хай спів наш завзятий, почують народи усі. Без гарної пісні душа як порожня, давайте ж покажемо клас. Співаймо всі разом, ми не переможні, допоки є пісня у нас. Співаймо всі разом, ми не переможні, допоки є пісня у нас. Я без пісні не я, ти без пісні не ти, а з нею одна пісня, а з нею усі ми брати, всі ми сестри і брати. Співай, Україно моя, ти без пісні не ти, я без пісні не я, ти без пісні не ти, я без пісні не я. Шахтарі разом! Всі-всі! Я без пісні не я, ти без пісні не ти, а з нею одна пісня, а з нею усі ми брати, всі ми сестри і брати. Україні! Слава шахтарям! Ну, я бачу, що ви тільки розспівалися, розтанцювалися, ніхто нікуди не спішить, так? Ну, я бачу, що ви так добре співаєте, що я так думаю, ми заспіваємо зараз пісню, яку ви знаєте. Її знають, люблять, шанують і рахуються в всьому світі, тому що це пісенний гімн України. Разом з вами! На цьому стадіоні в День Шахтаря звучить «Червона рута». Покажемо, що ми є держава, Україна. І нас люблять і шанують в цьому світі. Ти признайся мені, звідки в тебе печалі? Я без тебе всі дні у полоні печалі. Може, десь у лісах ти чарзіля шукала, сонце руту знайшла і мене чарувала. Красний луч, разом! Червону руту не шукай вечорами, чиста
бачу я тебе в сюнах, у зібровах зелених, у зібровах позабутих стежках. Ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно вже ти уйшла мої мрії. Красний луч разом! Червону руку не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти, повір. Бо твоя врода, твоя чиста вода, твоя бистрая вода синій гір. І ще раз! Народний артист України Павло Зібров! Шоу-балет «Хрещатик» і ваші оплески! На все добре! Ваші бурні аплодисменти! Павло, можна попросити вас трохи почекати? Стайте, будь ласка, праворуч від мене. Праворуч, по праву руку. Підійдіть, будь ласка, сюди. Нехай у світлі софітів вас всі бачать. Вам сподобалось? Бурні аплодисменти! Молодці! Павло, сьогодні день Шахтаря. Сьогодні день міста Красний Луч. Багато людей, які прийшли, вони вже трохи, м'яко кажучи... Томилися. Ні, я хочу сказати, вони трохи не зовсім тверезі. Я не хочу нікого вражати. Я маю на увазі, вони підняли свої телефони за цей день, за свято. Можете ви зараз пообіцяти при всіх, що покинувши цю сцену, ну потім ввечері, коли вже розслабитися, піднімете за здоров'я всіх мешканців цього міста, маленьку рюмочку і за день. Задоволення навіть три рази. У нас є невеличкий презент. Справа в тому, що шахтарі п'ють з особливих рюмок. І от якщо ви отаку рюмочку сьогодні ввечері піднімете, так, друзі, ви... Шахтарські 50 грамів. Нормально, дякую. Я думаю, що Павло Зібров день сьогодні, вечір, точніше, удасться, як він взяв. Дай Боже мені здоров'я, ось тут такі три ручки. Спасибі вам, на все добре. Павло Зібров, народний артист України, ваші аплодисменти. Друзі, продолжим наше общение. Вы, конечно, понимаете, что это не все сюрпризы, приготовленные для вас. Секундочку. Как-то вы подозрительно молчите, то кричали. Не, ну я, конечно, спокойно. Не, я понимаю, что я не Павло Зібров, да. Но поаплодировать можно, такие, да, было. Вы знаете, я не знаю, как Павло Зібров рассматривал тут девушек красивых. Я кроме этих двух ослепительно слепящих меня фонарей никого больше не вижу. Надеюсь, вам меня хорошо видно? О! Итак, День Шахтера. День города. Много лет назад образовался у вас чудесный город. Конечно, вы сегодня аплодируете, что есть силы. Помните, да, насчет зарплаты, да? Аплодисменты сильнее, зарплата повышается, повышается. Повышается! Я вижу, многим не надо повышать зарплату, да? Счастливые люди живут в городе Красный Луч. Ну, понятно. У нас много людей сегодня на празднике. И давайте условно поделимся на три сектора. Сектор, который слева от меня, по левую руку. Сектор, который прямо. И сектор... Что-то полилось? Да. И сектор, который справа от меня находится. Опять что-то льется. Друзья, там на крыше кто-то сидит, да? Или дождь пошел? Нет? Дождя нет? Господа операторы
и звукорежиссеры, тут что-то капает. Итак, друзья, давайте разучим фирменную кричалку. Да, сегодня на празднике «Красный луч». Итак, левая сторона, когда я показываю на вас рукой, кричат «Красный». Итак, давайте попробуем. Красный, какой красный. Еще раз. Красный, говорят уже люди. Ух. Когда я вправо показываю, говорят «луч». Попробуем. Еще раз. Молодцы, мне нравится ваше настроение. Когда я показываю две руки прямо, вы говорите «супер». Такое непритязательное слово. Попробуем. Вообще, в натуре ты дышь. Ага, попробуем. Маленькая репетиция, прелюдия. Итак. Ну, вообще просто, я обалдею, друзья. Класс. Давайте попробуем поупражняться. Когда я показываю вашу сторону, вы повторяете это слово. Поехали. Удивлять. Друзья, конечно, не я главный на этом празднике жизни сегодня, поэтому уже спешу уступать сцену тем, кто поднимет ваше настроение, ну, просто до запредельных высот. Скажите, пожалуйста, а слово «кафель» вам о чем-то говорит? Кафель, кафель. Мужчина, владелец строительного магазина с названием «Кафель». Сядьте, успокойтесь. Все нормально. Кафель, да? С кафелем все нормально в «Красном луче». Хорошо. Давайте тогда попробуем вот так вот. А, кстати, друзья, недавно вернулся с моря. Да. На море хорошее вчера был в Мариуполе, да. Хотел искупаться, не получилось. Видел забавную картину. Алкоголик Николай упал в море, но его спасли круги под глазами. Да. Там такие люди живут. Да. Давайте попробуем так. Раз мы с вами по интеллектуальному направлению сегодня, то продолжите пару, известную пару. Я вот так косвенно буду, иносказательно. Ромео и Джульетта. Кто сказал? Жора. Таких людей. Наполеон и Жозефина, говорят интеллектуальные родители. Лёлик и Лёлик и Болик. Помнят этот польский чудо, выносящий мозг мультик. Папанов и Миронов, друзья. Миронов, прекрасно. Малыш и... Малыш и Карлсон. Что-то тут льется. Там точно никого нет на крыше? Карлсона нет? Какой-нибудь. У меня просто какие-то ассоциации возникают. Неприятные, честно говоря. Когда струя льется нам сверху. Толстый, рассказ Чехова. Помните, толстый и... Ладно. Знаете, и такой момент еще. Время и... Как вы говорите, время и... А! Вы знаете, друзья, эти ребята так просто не выйдут, честно. Они просто так не выйдут. И знаете почему? Потому что им нужно движение волшебной палочки. Я знаю, с ними работал. Дело в том, что я сейчас возьму свою волшебную палочку, мы ее размахнем, под аплодисменты они выйдут. Договорились? Итак, я иду за волшебной палочкой. Да, это такие артисты. Они любят это. Друзья, итак, давайте все вместе. Я буду делать движение палочкой, а вы повторяйте движение, повторяйте слово. Время и стекло. Итак, 3-4. Время и стекло! Еще раз! Время и стекло! Еще раз! Время и стекло! Встречайте, друзья, на сцене «Красный луч». День Шахтера, день города. Стекло!
Еще громче! А еще громче! Вместе с нами поднимаем, come on! И стало хорошо. Ты так устала, и сделалось хорошо. Группы «Время» и «Светло»! Спасибо вам большое.
Ой, боже мой, как же нам приятно. Мы хотим, чтобы... А мы знаем, что этот город называется... Красный Лом! И сейчас мы вместе с вами, дорогие друзья. Это замечательный праздник. Хотим поднять ручки вверх. Всем. Но только все вместе. Весь город. Мы видим вас тут все. Больше рук поднимаем выше, выше все. И все, кто любит красный луч, и хлопаем. Стоп. Ты видел, там лысый мужчина не хлопал? Видел. И блондинка там тоже не хлопала? Тоже не хлопала. Позитив. По-моему, нас сегодня не ждали. Не готовы. Ну, пойдем. Пойдем. Подожди, я что-то слышу. Все-таки слышу. Ребята, вы слышите? Давайте еще раз попробуем. Только все вместе. Все, кто любит этот замечательный город, поднимите свои ручки. Я верила в сказки, одела, хотела счастья, ласки. Я верила в то, что ты мне сказал. Я так просила, останься со мной. Но ты уходил, громко хлопая дверью. Может быть странно, но я тебе верю, что ты навсегда, и ты только мой. Останься в моих снах, останься в моем теле. Мы вместе так хотели, нам было. От тебя навсегда и навсегда к тебе возвращался. Знаешь, наверное, просто боялся, что не увижу тебя никогда. Я забываю обиды и страх, больше не нужно страдать и бояться. Пусть тебе лучше ночью приснятся сны обо мне и о наших мечтах. Останься в моих снах, в моем теле, мы вместе так хотели, нам был не первым страх, останься в моих снах, останься в моем теле, мы дышим еле-еле, останься в моих снах, танцуем вместе. Красный луч, вас не слышно. Ну что, попробуем еще раз поднять свои ручки вверх. Вместе с нами. Всем вместе. Clap your hands, everybody. Всем, всем. Хлопаем, хлопаем. We'll be right back.
микрофоны. Аплодисменты балета «Flow Masters». Боже мой, а как у вас дела вообще? Нормально, хорошо все? По-моему, очень даже хороший праздник. Конечно, это очень важный праздник, позитив, более того. И вы знаете, сегодня мы приезжали с утра на саундчек, и вот кое-что купили здесь в ларечке рядом. Позитив, здесь прям расскажи. Там, где шашлычки делают. Да. Мы приобрели такую штучку, невидимую ручку громкости от вашего города. Вот она здесь у нас вместе с Надей. Мы сейчас попробуем ее. Мы купили ее за 200 гривен, по-моему, да? Еще скидка сделали 180. В общем, чем сильнее мы крутнем эту ручку, тем громче станет город, тем громче вы закричите. Нужно готовы? Просто закричать, да. А когда мы ее обратно, нужно вот молчать. Вот давай попробуем. Попробуем. Я думаю, что сейчас сработает. Давай. Хорошо, держи. 3, 2, 1. Я знаю, что ручка просто должна сработать лучше. А давай сделаем такую, знаешь, такую и все. Коротенько. Коротенько. Окей. Давай все. Окей. Готовы? 3, 2, 1. Давай попробуем сейчас суперсильную сделать. Чтобы вся Украина проснулась. Да, чтобы все услышали, как мы здесь с вами отдыхаем. Готовы? Да. Окей. Итак. 3, 2, 1. Кричи! Кто-нибудь знает эту песню? Тогда все вместе подпеваем, вместе с Надей поем, девчонки! Отлично! Не сдержалась, на реснице покатилась. Но зачем, зачем опять не бьешь глаза? Поем громче! И любовь моя, как птица, растворилась. Ах, как жаль, что ты не веришь в чудеса. Эх, судьба босоногая и косолапая, и душа одинокая, не виноватая, что осталась голым и ненужным. Без любви, без тепла, без добра, без дружбы. Кто прав, кто не прав? Не знаю. Прости, я ухожу. Я отпускаю. Но сердцу не прикажешь, а душе не соврешь. Попробуй принять твою ложь. Ручки я пою! Не сдержалась на ресницах. Морской бой с тобой сначала ранила, потом утопил любовь. А ты? А я была с тобою, твоей судьбою. Кто прав, кто не прав? Не знаю. Прости, я ухожу. Я отпускаю. Но сердцу не прикажешь, а душе не соврешь. Попробуй принять мою ложь. И вместе с нами! Не сдержалась на ресницы, покатилась я слеза. Но зачем? Сегодня нас. Спасибо вам огромное. Поаплодируйте себе. Будете отдыхать.
Будете веселиться. Сейчас мы это снова же сделаем, да? Сейчас будет шуточная песня. Отрывная песня. Во-первых, хочется сказать, что очень жалко, что мы не близко к вам, но мы только тут себя слышим на сцене. Но мы к вам попозже, наверное, подойдем все-таки, потому что невозможно так далеко от вас стоять. Именно мы поэтому. Тут страдаем. Именно поэтому мы хотим, чтобы вы, дорогие друзья, кричали громче, хлопали громче, подпевали громче. Это будет для нас огромным подарком. А мы постараемся для вас сегодня сделать огромный праздник, окей? Сейчас такая песня, на которую нужно вставать, отрываться, прыгать, танцевать. Красный луч, мы готовы? Все, кто сидит, можете встать, между прочим, и танцевать вместе с нами. Послушайте все! Чуваки и чухи разрушают отношения, слухи, не ведитесь. Вы поверьте в меня, со мной Надя Дорофеева. И, а ну прыгаем! Конечно! Можем прыгать, прыгать вместе! Красный луч, не стоп! Окей, окей! Молодцы! Кто-то сказал мне, что твой новый парень похож на девчонку, зачем я поверил? Зачем ты повелся, что твой новый парень похож на девчонку? Похож на девчонку. Я сама не понимала, что? Почему же мы расстались? Как? Мне любви так не хватало, когда мы с тобой встречались. Ссоры, сплетни, споры и завистливые терки. Надоели разговоры о моей ex-девчонке. А ну вместе прыгаем! Кто-то сказал мне, что твой новый парень похож на девчонку. Зачем я поверил? Зачем ты повелся, что мой новый парень похож на девчонку? Похож на девчонку. Ну кто-то сказал мне, что твой новый парень похож на девчонку. Зачем я поверил? Зачем ты повелся, что мой новый парень похож на девчонку? Похож на девчонку. Не крутите меня, вы достали меня. Я от этой новости страдаю день ото дня. Как могла ты поступить так со мной? Что действительно на Чиксу похож твой фэнбой? Прости меня за эту ложь, когда-нибудь меня поймешь. Любви хотелось необычной. Ты бананчик? А ну прыгаем! Кто-то сказал мне, что твой новый парень похож на девчонку. Зачем я поверил? Зачем ты повелся, что мой новый парень похож на девчонку? Похож на девчонку. Ну кто-то сказал мне, что твой новый парень похож на девчонку. Зачем я поверил? Зачем ты повелся, что мой новый парень похож на девчонку? Похож на девчонку. Тебе красный луч, все вместе, ручки вверх поднимите. Все вместе. Все при всем. Ручки вверх поднимаем. Все, кто хлоп. Любит красный луч, все хлопают. Окей, окей. Кто-то сказал мне. Ну кто же это был? Зачем я поверил? Зачем ты повелся, что мой новый парень похож на девчонку? Похож на девчонку. Ну кто-то сказал мне. А может быть он? Ну кто-то сказал мне. Вот тот милиционер? Ну кто-то, а может быть милиционер? Может быть оператор? Ну кто-то сказал мне. Ну кто, ну кто, ну кто? Сетях. А сегодня приятно, что вы пришли сюда. Спасибо вам.